На серпневому засіданні ради ветеранів люди поважного віку торкалися злободенних питань сьогодення, говорили про змінений порядок призначення пільг та субсидій на житлово-комунальні послуги і про придишні вибори обговорювали проблеми первинних ветеранських організацій в цих дуже складних умовах Нам необхідно буде знайти активних, авторитетних, умілих і преданих ветеранському руху людей. Проблем, проблем, очень много. Дело в том, что если в марте 2012 года на съезде выступал председатель наш от имени 13 миллионов ветеранов, то уже обращаясь к президенту Украины в июне этого года, председатель называет другую цифру, просит президента от имени 8 миллионов ветеранов. Вторая проблема – это у нас идет смена поколений, и наши активисты – это прежде всего 80-летние ветераны. И далеко уже не все имеют силы, возможности продолжать эту работу. И нам эти, этих активистов надо с вами искать. Третья проблема в том, что вот разрушены пути получения помощи, всесторонней помощи ветеранов. В достаточном количестве таких организаций ветеранских было. Прежде всего, это Донецкая железная дорога, локомотивная по вагонная деко и так далее. Это ветераны получали всестороннюю помощь там. Они не обращали ни к городскому голове, ни к губернатору, тем более, за помощью. Кроме того, нам надо подумать, Второе ⁇ это рекомендовать в состав городского совета лучших и лучших тех ветеранов, которые практически показали свою работу, проверенных, как говорится, делом и временем. На фоні зростаючих цін на медикаменти, продукти харчування, підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги сильно вдарять по гаманцях літніх людей. До того ж з 1 липня поточного року набрали чинності зміни, що були внесені в ряд законів, які регламентують надання пільг. Відтепер право на пільгу по сплаті комунальних послуг залежатиме від доходу на одного члена сім'ї. Він не має перевищувати 1710 гривень. Те льгота определеним льготним категоріям граждан з юля місяця предоставляється з сучотам. совокупного среднемесячного дохода семьи из расчета на одного человека, если сумма дохода не превышает 1710 гривен. Отдельные льготные категории граждан, которые будут считаться с учетом доходов, это с 1 июля участники войны, вдовы ветеранов войны. Все, что связано с войной и все. Дети войны еще. Я думаю, весь перечень категорий как бы не особо вам интересен слышать. Не коснулось это. Инвалидов войны, Участников боевых действий это не коснулось. Остальные все категории как бы пошли с учетом доходов. Значит, если размер пенсии у людей больше, чем 1710, то льготы на полгода нет. Если пенсия меньше, чем 1710, то льгота предоставляется на, пред... на следующие полгода, то исключительно по декабрь. Что такое 1710? Це соціальна налогова льгота, яка приймається раз в рік. З января месяца эта цифра, можливо, буде другая. Почему чому и і дається на полгода. Нарахування пільги на наступні півроку відбувається автоматично. Одержувачу не потрібно надавати до управління соцзахисту населення жодних документів за винятком, якщо виплата пенсії під час АТО переводилась в інше місто, або в родині пільговиків з'явилося додаткове джерело прибутків. Якщо пенсіонер працює. У нього пенсія даже 1300, триста. Ну он роботає. Він обязан обратіться в управління соціальної захисту і принести справку о доходах з місця своєї роботи. Користуючись нагодою, представники первинних ветеранських організацій забажали почути від фахівців управління соцзахисту населення роз'яснень щодо процедури надання належних путівок на санаторно-курортне лікування або компенсації за невикористане право на такого виду оздоровлення. Всі знаємо, що в декабрі був прийнят закон. согласно которому было очень много изменений во всевозможные законодательные акты, в том числе и в закон о статусе ветеранов войны. Значит, внесены изменения э, э, по льготам, которые предоставляют право на льготный проезд участникам войны и в вдовам ветеранов войны. Право на проезд в этом законе на сегодняшний день отсутствует. Все пенсии, все, вся льготная категория граждан является пенсионерами. В общественном городском транспорте она может реализовать свои права на сегодняшний день, как пенсионеры по возрасту. Также не отменен льготный проезд инвалидам первой и второй группы. Мы об этом с вами уже говорили, что третью группу отменили в проезде. Торкнулись ветераны и нюансы надания та монетизации пирх на проезд в громадском транспорте. Два года прошло. Не путевки и не компенсации, Это уже шесть лет. Это не каждый выживет, ожидая такие путевочки. Как вот вы здесь прокомментируете? Здесь ни кабинет министров не, не нужен, никто не нужен. Почему? А чего вы думаете, что здесь не нужен извините, кабинет министров? Ну, а... Все происходит, вся субвенция полностью, все, что поступает на город с госбюджета, называется субвенцией. И оно все полностью урегулировано законодательными актами. Все идет по мере того, как идет финансирование. Стоит в очереди, в очередности, и по мере поступления бюджетных денег. Так, это не местный бюджет вам выплачивает компенсацию. Денег, не местный бюджет денег, дает денег путевочки. Подавать. Есть сроки выплаты компенсации? Нет, Есть? сроки не существуют оговорено Это бюджет, это по мере наполняемости государственного бюджета на места получают, соответственно, финансовые средства, и которые потом перечисляются. Заявітелем і звісно ж окремим питанням значилась процедура оформлення житлової субсидії в управлінні соціального захисту населення з початком опалювального сезону очікується ще більший наплив потенційних одержувачів. Проте варто враховувати, що громадяни, яким було відмовлено в субсидії на літній період, можуть розраховувати на автоматичний її перерахунок з жовтня. До 1 мая у нас контингент доставляв 10 тисяч завітелі. Из них уже мы 8 тысяч заявителей сделали перерасчет автоматически. За три месяца пришло к нам 6 тысяч заявителей, до, не до, не до октября, а далее с октября ожидается приход населения до 35 тысяч заявителей. Поэтому видите, конечно, очереди есть у нас, существуют и без них никак, но всех желающих мы принимаем. С учетом того, что сейчас субсидия назначается каждому, то есть нет уже никаких ограничений. Квартиры, машины работают, не работают. имеет право на субсидию каждый. Информацию про прозначение субсидии заявника можно отримать в первом кабинете установы або за телефоном 050 203 57 72.